Здравствуйте, в эфире телеканала «Осетия», программа «Вечерняя смена». Сегодня в компании с вами я, Мадина Русланова, и вместе с гостями и экспертами студии будем обсуждать самые актуальные события уходящей недели. Оставайтесь с нами, будет интересно. В рамках Года науки и технологий в Нижнем Новгороде прошел проектно-образовательный интенсив «Архипелаг-21-21». Форум собрал более 17 тысяч участников. Наш регион представила команда Северо-Остинского государственного университета. Какой опыт получили студенты и преподаватели вуза, а главное, с какими результатами они вернулись домой, узнаем у Александра Георгиевича Нартикова, директора Центра практик и проектной работы СОГУ, и Инги Васильевны Тваури, декана физико-технического факультета СОГУ. Здравствуйте. Спасибо большое, что нашли время и сегодня заглянули к нам в гости. Ну, для начала хотелось бы немного подробнее узнать об этом форуме. Насколько я понимаю, он в первую очередь направлен на развитие проекта в сфере новых технологий. Это так? И я бы хотел немножко изначально уточнить. Это мероприятие проходило в Великом Новгороде и длилось 21 день. Значит, там было 3 направления. Да, как вы уже сказали, 17 тысяч участников. Наша команда, это была команда региона. Это был ректор Инга, я и министр экономики Казбек Тамаев. Вот там уже к нам присоединилась Юлия с... Как город? Астрахань, да, с Астрахани, со строительного университета. Вот, само мероприятие называлось проектно-образовательный интенсив, и мы участвовали в последнем, в 3-м этапе, который был про вузы как центры развития региона. Вообще было 3 этапа. Первый этап заключался в том, что собрались ученые и эксперты и думали, что нас ждет в течение 100 следующих лет. Определяли векторы развития, там, глобальные вызовы, которые ждут нашу страну. Вот. Второй этап — это был стартапы. Там как раз было много студентов. Ну а в 3-м этапе студентов не предполагалось, а были региональные команды. Я так понимаю, вы получили премию в номинации «Лидеры социального развития региона». Вот да. Немного более подробно хочется услышать и об этом тоже. Да, это был как раз 3-й этап. И, честно говоря, мы приехали с одними проектами. У нас был какой-то стек проектов. Но когда мы приехали туда и увидели треки, в которых мы можем участвовать, ну, к сожалению, ни один из проектов, с которыми мы ехали, не подходил. Да, и вот мы тогда собрались с мыслями, все обсудили и выбрали трек, который назывался «Университеты как think tank региона». Ну, это как фабрика мысли. То есть это был такой экспромт некий, да, если можно так сказать? Ну, сам формат интенсива, интенсив назывался «Архипелаг-21-21». То есть тот формат, который задали организаторы, как раз и был о том, чтобы подумать о будущем. Основная повестка была действительно технологическая. В основе всех лекций, которые мы там прослушали, была заложена климатическая повестка, которую сейчас активно развивают во всем мире, и в частности в нашей стране в том числе. Ну и, соответственно, сам формат конкурса был выстроен таким образом, что те проекты, с которыми мы туда приехали, пришлось отбросить в сторону, хотя актуальность их от этого не потерялась, да. И нам был предложен новый формат, так как мы работали с региональным министром, с нами был ректор университета, и вот мы вместе. Соответственно, это была уникальная возможность, когда мы в течение недели с утра до вечера могли сидеть и проектировать. То есть там, я бы сказала, что даже было бы глупо останавливаться на тех проектах, которые у нас уже есть, и не подумать о том, что нам действительно может быть нужно и полезно для будущего, и чтобы мы сейчас именно в таком формате могли сгенерить, придумать и положить в основу всей нашей дальнейшей работы на благо региона. Поэтому проект, который мы
заявили, он был прямо на площадке придуман, но придуман исходя из того общего контекста, который задали организаторы по приоритетным направлениям и векторам развития страны в целом, ну и мира глобально. Поэтому, Но да. очень любопытно услышать и узнать, в чем заключается суть этого проекта. Скажешь? Если можно как-то это анонсировать уже, я думаю. Ну, конечно, можно. В этом секрета нет. Мы, когда обсуждали, какой проект будем вести, у нас изначально родился сначала один проект, но так как с нами на площадке работали эксперты, они нас сопровождали, вели, давали какие-то методические рекомендации по вот, развитию нашего проекта, то он несколько менялся в течение того времени, которое мы работали над ним. Ну и в итоге название того проекта, с которым мы выиграли, звучит так: университет как аналитический центр развития региона. То есть смысл этого проекта заключается в том, что университет должен стать площадкой, которая помогает органам власти республики, в первую очередь, принимать политические либо управленческие решения. Может быть, это касается и проектов каких-то инвестиционных или каких-то иных решений или задач, которые ставит правительство, республика. А как-то платформа форума, она предполагает помощь в реализации проекта? Или это все уже вы должны самостоятельно делать? Ну, в данном случае платформа форума и сам форум, и агентство стратегических инициатив, которое является основным организатором этого форума, безусловно, методологически дальше поддерживает и ведет регион в организации и реализации проекта. Вот. Ну и, конечно, есть, подразумевается добрая воля и главы республики в этом плане, в поддержке проекта и всех главных первых лиц. Вот, соответственно, безусловно, проект будет поддержан и должен быть поддержан, потому что на сегодня университет обладает большим пулом экспертов. Конечно, вот один из рисков, который мы обсуждали в рамках самого форума, это уровень экспертизы наших экспертов. Но если мы не будем сегодня начинать и стартовать с этим проектом, то экспертиза, которая есть сейчас в регионе, она может быть утеряна. Поэтому очень важно тех специалистов, экономистов, юристов, технарей, которые у нас есть, физики, химики, математики наши, привлекать к рассмотрению тех проектов, которые сегодня ложатся в основу и инвестиционного пакета региона, да, проектов, для того, чтобы они их глубже исследовали, глубже изучали, потому что не всегда эксперты, допустим, с Москвы или привлеченные с Питера могут также со всех сторон все грани и нюансы в республике рассмотреть, чтобы учесть все возможные риски и потенциал проекта увидеть. Поэтому, на наш взгляд, проект очень сильно простимулирует развитие компетенций экспертов внутри университета. Я практически уверена, что в рамках работы этого проекта будут привлекаться преподаватели и профессора, ученые с соседних вузов. Это и СКГМИ, и аграрный наш вуз, и медакадемия. И здесь огромное поле для совместной работы. Это то, что не хватает сегодня нашим ученым: междисциплинарность и связь, более тесные коммуникации с органами исполнительной власти и с бизнесом. Потому что на сегодня все эти три субъекта, да, если их так обозначить как субъекты, это власть, бизнес и наука и образование, у нас в регионе немного разрознены. И наша задача на сегодня в рамках нашего проекта — объединить все действующие интересантов. И активное взаимодействие, да, чтобы выстроить происходило. взаимодействие таким образом, чтобы это максимально качественно способствовало эффективно развитию тех проектов, которые сегодня регион заявляет как якорные, которые должны через какое-то время показать эффективность. Угу. А какими будут первые шаги в реализации проекта? Ну, давайте я с технической стороны чуть-чуть отвечу, и, может быть, какое-то видение свое скажу, а Инга, если что, дополнит. Ну, во-первых, на мой взгляд, для того, чтобы эксперты и ученые начинали о чем-то размышлять, у них должен быть какой-то
объем данных, которыми они могут оперировать в своих умозаключениях. И поэтому одной из основных задач необходимо организовать, ну, назовем его так, автоматическим потоком сбора информации по республике. Это и информация о деятельности органов власти. Есть на федеральном уровне история, связанная с открытостью органов власти, доступностью и так называемыми открытыми данными. К сожалению, у нас в республике это плохо работает, данные недостаточно емко определены. Поэтому, возможно, мы будем выходить с такой инициативой, чтобы на республиканском уровне был принят какой-то нормативный документ, который регламентирует открытость этих данных, которые мы в дальнейшем можем в режиме автоматическом собирать в информационную систему, которая предполагается в этом проекте. И, ну, естественно, это работа с экспертами, учеными, которые у нас есть в ВУЗе, чтобы какую-то рабочую группу определить, экспертный такой клуб создать внутри ВУЗа, который уже будет нарабатывать компетенцию именно в анализе ситуации по конкретным проектам или в целом. Инга, вам есть чем дополнить, я думаю, да? Ну, в данном случае, да, конечно, безусловно, необходимо на данный момент провести аудит и экспертов всех, в том числе, и вот постоянно действующие дискуссионные площадки на базе университета тоже немаловажный фактор. И собирать данные правильно на сегодня это просто необходимо, потому что управление на основе данных — это тоже сейчас такой тренд, который активно развивается, и без которого дальнейшее просто все настолько у нас с вами в жизни усложняется, и все настолько многофакторно. А современные технологии работы с данными, обработки данных позволяют очень много всего увидеть, того, что в ручном режиме практически невозможно. Поэтому, безусловно, это первые шаги, которые будут предприняты в работе аналитического центра. Ну, проект достаточно масштабный, и работа должна выполняться объемно. Я так понимаю, все это будет происходить в долгосрочной перспективе, да? То есть сроки реализации проекта, они... Вообще у этого проекта, на мой взгляд, нет конца. Ну да, но есть период запуска. Да, мне тоже что-то подсказывает, что так и есть. Этапы, так называемые рэперные точки, от которых мы просто двигаемся дальше. Ну, к примеру, если у нас все хорошо, мы подняли уровень компетенции, да, там, и понимаем, что мы можем выходить на другие регионы, то, естественно, сегодня в условиях рыночных отношений, да, не нужно забывать о том, что мы можем такие услуги предлагать и другим регионам, может быть, в рамках каких-то сотрудничеств с той же Высшей школой экономики или, может быть, с СКФУ, университетом Северокавказским. Вот. Поэтому у нас там достаточно амбициозный проект. Ну, наверное, поэтому он был и поддержан, и оценен на высоком уровне. А как вы считаете, возможно ли в будущем провести подобный форум на нашей местной площадке у нас в регионе? Ну, я думаю, что для отдельно взятого региона это, безусловно, было бы полезно, но гораздо более интересно проводить его в окружном формате. Об этом мы думали и даже предлагали организаторам, и, возможно, через год или два нашу идею поддержат. Если наш проект будет запущен и эффективно будет реализовываться, то, как правильно сказал Александр, амбиции у нас все-таки выходить на соседние регионы, а, возможно, в Закавказье, в той работе, которую мы организовываем, потому что, безусловно, не воспользоваться нашим территориальным преимуществом было бы неправильно. Вот, поэтому в перспективе ближайших 2 лет, безусловно, такие планы есть. И я думаю, что если все будет правильно организовано, то у нас все получится. Это очень приятные новости, на самом деле. Ну, на форуме, как я понимаю, были различные лекции, были дискуссии, были мастер-классы. Вот на ваш взгляд, как вы считаете, какой основной опыт для себя переняли студенты? И, может быть, вы тоже, как преподаватели, уезжая оттуда? Ну вот каждый ответит, что ему было, что ему понравилось больше всего. Но вот мне, например,
нахождение в Великом Новгороде запомнится, наверное, знакомствами, которые я приобрел там, потому что 17 тысяч человек со всей страны, люди, которые связаны с деятельностью органов власти или с университетами, или ребята, которые работают с акселерацией проектов в сфере IT или каких-то высокотехнологичных проектов. И, конечно, для меня это в первую очередь те знакомства, которые я приобрел. То есть очень много интересных людей и очень много опыта у этих людей, и они с радостью делятся им. И ты чувствуешь такую вовлеченность в эти все процессы. Поэтому вот мне запомнилось именно это. Но, конечно, на площадках было много экспертов, которые выступали с различными лекциями, которые работали с нами на практических занятиях. Это тоже ценно. Вот. По студентов я, честно говоря, не запомнил. Они были раньше, во втором треке, который отвечал за, как она называлась, стартапы. Вот. Там было много студентов. А у нас уже такое. Все-таки такие полезные знакомства наверняка можно будет использовать удачно, в хорошем смысле, в реализации проектов, которые вы в будущем будете разрабатывать. Потому что сегодня так все динамично развивается, что необходимо держать руку на пульсе. Инга Васильевна, что запомнилось вам? Безусловно, коммуникации, которые на форуме, и вообще весь форум так построен, чтобы основной ценностью все-таки была коммуникация. Но очень важным, на мой взгляд, еще является тот момент, что мы туда приехали на 9 дней. То есть это время довольно продолжительное. Мы даже так оторваться от работы, уехать на 9 дней для того, чтобы максимально глубоко погрузиться, это то, чего не хватает нам в каждодневной работе, потому что мы в рутинных делах начинаем тонуть и уходить в какие-то нюансы. А здесь нам дали время выдохнуть и подумать о глобальном и от большого прийти к малому. Это первая такая очень важная ценность. А второе, это, безусловно, 17 тысяч человек, и мы фактически свели стрелки. То есть получается, на часах, да, получается, что вся страна на протяжении всего интенсива говорила об одном и том же, об одних и тех же трендах. И каждый разъехавшись, то есть мы теперь понимаем приблизительно уровень развития проектов, те идеи, которые кладутся в основу развития соседних регионов, и практически всей нашей с вами страны. Соответственно, это позволяет понять, на каком уровне находимся мы, откуда стартуем мы, с какой точки, и какой из регионов, в данном случае, кто из экспертов может нам протянуть руку помощи и помочь. То есть это такая синхронизация, чтобы понять, что мы действительно движемся в актуальном, в нужном и приоритетном на сегодня направлении. То есть такое глубокое погружение и выбор вектора, который не только не наш индивидуальный путь, к сожалению, но это тот тренд, который на сегодня есть в стране. Поэтому такая синхронизация у нас, безусловно, произошла. Ну и, конечно, возможность так активно поработать с министром рядышком и услышать все его пожелания в том, как бы он хотел, чтобы была выстроена коммуникация между университетом и регионом, это очень ценный опыт, потому что здесь я не представляю, в каких условиях бы это могло произойти. Действительно, все очень масштабно, очень интересно. Ну и напоследок я не могу не упомянуть сегодня, что сегодня день рождения у великого изобретателя, у Виктора Афанасьевича Гасиева, который был изобретателем фотонаборной машины. Инга Васильевна, я думаю, что для многих студентов он является таким главным, может быть, основным примером для подражания. Виктор Афанасьевич довольно длительный промежуток времени работал на физико-техническом факультете Северо-Осетинского госуниверситета как раз в период становления факультета, когда сюда были приглашены профессора, которые заложили школу и физики, и математики у нас в регионе. И, безусловно, для нас это очень значимая личность, для нашего факультета. Спасибо вам большое за внимание, которое вы оказываете глобально. Все наши студенты понимают, что
две фамилии, два человека, которые заложили у нас и сделали из нас не просто факультет, который готовит учителей, а факультет, который занимается наукой, причем на передовом мировом уровне, это как раз Гасиев и Сиукаев. Поэтому двух этих людей и историю их развития и становления, в том числе как ученых, знает каждый студент физико-технического факультета. Безусловно, для нас это очень значимая дата. Спасибо Конечно, вам. да. И мы очень благодарны за тот огромный вклад, который они внесли в развитие науки. Конечно. Ну, раз уж мы заговорили о вашем факультете, я знаю, что за последнее время ваш факультет очень часто участвует в различных грантовых программах и побеждает в них. Вот тоже немного хочется подробнее слышать об этом. На сегодня на факультете у нас основной наш профессор, который двигает всю мысль факультета, это Тамерлан Таймуразович Макоев, при поддержке и по инициативе которого факультет в 2019 году получил мегагрант в размере 60 миллионов рублей на свое развитие. Безусловно, у нас на факультете есть гранты, которые и поменьше по размерам. И общий объем, годовой бюджет факультета на сегодня у нас порядка 15-20 миллионов рублей. Безусловно, те коммуникации, которые выстроены на факультете вместе с Санкт-Петербургским университетом ИТМО, вместе с Объединенным институтом ядерных исследований, позволяют ребятам максимально качественно проявлять себя на научном поприще. На факультете создан у нас стартап-акселератор, который для другой категории ребят, то есть у нас, в принципе, ребята на сегодня определяют для себя несколько векторов развития. Кто-то из них решает идти в науку, и тогда понятна их траектория развития. Часть ребят решает, что они хотят заняться бизнесом, и тогда очень важно научить их заниматься этим бизнесом правильно. И мы им объясняем, что такое технологический стартап и технологический бизнес. И даем возможность у нас это опробовать. На данный момент порядка 6 человек у нас на факультете являются победителями по программе «Умник». Это те ребята, у которых уже есть идея и которые хотят ее коммерциализировать. Мы им объясняем, что Илон Маск, Билл Гейтс, все эти ребята физики по образованию. И Да, мне кажется, это те примеры, которые в наше время очень вдохновляют молодежь. Вот, поэтому на данный момент действительно факультет очень динамично, интересно развивается. Молодые ребята у нас находят себе применение. Активно у нас развивается и IT-направление на факультете в том числе. Буквально вот в рамках мегагранта мы приобрели для себя вычислительный кластер. И все, что касается сложных, емких вычислений, у нас на данный момент есть свой компьютер, свой кластер, который позволяет ребятам моделировать различные физические процессы, обрабатывать данные. И мы всему этому учимся, и облачным технологиям, и параллельным вычислениям. Поэтому мы стараемся держать уровень и быть в топе. Тоже, мне кажется, самое главное, что вы даете такие замечательные, прекрасные возможности студентам, и активная молодежь, я думаю, непременно будет этими возможностями пользоваться. Уже у нас очень качественные, хорошие ребята, которых мы, безусловно, ценим и любим, потому что самые главные люди у нас на факультете — это студенты. Я самим ребятам всегда говорю об этом, и они это точно знают. И создают вокруг себя максимально эффективную атмосферу, и для нас это главное. Ну что ж, спасибо большое, дорогие гости, спасибо за беседу. Я вам желаю удачи в реализации всех задуманных планов и проектов. Спасибо вам. Что были с Спасибо. нами. Спасибо. Ну что ж, а мы переключаемся на небольшую рекламу. Оставайтесь с нами. 8 августа во всем мире отмечался Международный день альпинизма. И сегодня у нас в гостях президент горного спортивного клуба «Крокус» Владимир Кореньков, с которым мы поговорим о развитии, направлениях и, конечно же, о безопасности в альпинизме. Здравствуйте. Спасибо, что сегодня нашли время и пришли к нам в гости. Поздравляю вас, конечно, с прошедшим праздником. И начнем, наверное, с вашего последнего восхождения. Я знаю, что вы подняли флаг 10-го международного чемпионата по профессиональному мастерству среди инвалидов и лиц с ограниченными возможностями здоровья «Олимпикс» на вершину горы Эльбрус. Вот расскажите, как прошла эта экспедиция? Значит, немножко движение. Значит, движение «Олимпикс», значит, как было сказано, это движение международное, которое предназначено для адаптации и, будем так сказать, людей с ограниченными возможностями.
Вот. Оно проходит в рамках этой программы WorldSkills, то есть это конкурс профессионального мастерства, в котором принимает участие образовательное учреждение среднего профессионального образования, где я вот преподаю в Ордонске, точнее называется Северо-Кавказский аграрно-технологический колледж. Я там заведующий отделением защиты в чрезвычайных ситуациях. Вот. Значит, инициатор данного мероприятия был, значит, директор колледжа Маурав Алан Лазаревич, значит, который предложил, значит, принять участие, значит, в восхождении на Эльбрус и поднять флаг. Вот, это вот движение Обилимпикс. Вот. Движение, значит, это получило развитие у нас в России относительно недавно. Вот. Но, тем не менее, мы пытаемся его популяризировать и продвигать дальше. Значит, в чем задача, будем так сказать, глобальная данного движения? Потому что у нас значительное количество населения, к сожалению, имеет те или иные отклонения от здоровья. Вот. Там, в результате травм, заболеваний, врожденных или приобретенных. Вот. И эти люди должны быть полноправными членами общества, не чувствовать себя ущербными, ограниченными и так далее. Вот. У нас во время конференции, которая проходила, значит, в поселке Эльбрус, после экспедиции, значит, выступал, значит, один участник команды. Он сказал, что был в Соединенных Штатах, и его поразило большое количество колясочников, то есть людей, которые не могут самостоятельно передвигаться. У нас такого не увидишь. Это что говорит? Это говорит о том, что много у них людей ведут активный образ жизни. То есть социально они, так сказать, адаптированы, ну, со всем остальным населением. Вот. И вот, значит, данное мероприятие было предложено провести. В октябре месяце будет проводиться чемпионат России движения Обилимпикс. И в рамках подготовки к данному мероприятию было предложено поднять флаг движения Обилимпикс на высшую точку Европы, она же высшая точка России, 5642 метра, гора Эльбрус западная. Вот. Значит, в состав команды вошло 8 человек. Из них 4 человека были представители Северной Осетии. Это я, 2 моих воспитанника, 2 брата Данкевич, Данил и Роман, и наш уважаемый директор колледжа Маурав Алан Лазаревич. Кстати сказать, он единственный из представителей данного вида, или как данной специальности, он директор колледжа, 6-й раз поднялся на Эльбрус, Суми, западная Восточная. Это уникальный человек, конечно. Но вы так активно взаимодействовали в этот раз. Это ваше первое сотрудничество с Обилимпикс или нет? Это первый раз. Вот. Я думаю, не последнее. Ну, вот. Но в прошлом году мы проводили мероприятие про 80 лет профтехобразованию. Кстати, тоже успешно прошло. И подняли вот этот плакат «80 лет профтехобразованию». Вот, 4 человека, значит, основных, будем так сказать, участники, которые принимали участие в нашем мероприятии, это были представители оргкомитета и участница, именно представитель, который вот за кого, в общем-то, мы вели борьбу. Значит, это была Наталья, инвалид значит, по слуху. Вот, значит, значит, она попала в команду, значит, Егорьевичева Наталья Александровна. Вот, на конкурсной основе она попала в данное мероприятие. Является кандидатом мастера спорта по дзюдо. Вот, и массажистом по специальности. Вот. То есть она человек довольно активный, так действует, работает. И сейчас ее включили в состав, ну, так сказать, вот этой руководящего состава вот этого Обилимпикс, будем так говорить. Ну, вы очень масштабно начали, я хочу подметить. Я думаю, дальше будет только круче, только больше, дальше будет круче. Только лучше. Вот. Значит, тут у нас возникло, началось мероприятие, должно начаться мероприятие 5 числа этого месяца. Но тут возникла проблема, что вот эта самая Наталья Егорычева, она не имеет
альпинистской подготовки вообще. Ну, то есть, я Вот. так понимаю, это недопущение, да, в принципе? Да, в принципе, ну, экспедиции. нормального человека тащить на такую гору, это, в общем-то, не совсем безопасно, не совсем разумно. Вот. Но, учитывая ее уровень физической подготовленности, вот, было принято решение, значит, мне лично выехать в район проведения мероприятия, то есть поселок Эльбрус, вот, и, значит, вместе с ней подняться до отметки 4200 метров, это приют 11, и провести с ней заранее акклиматизационное мероприятие. Что было сделано? Значит, в первый день, значит, когда прибыли мы на поселок Эльбрус, значит, дополучили снаряжение. Это было 2 числа. 3 числа мы поднялись на канатной дороге, далее поднялись до 4200, до приюта 11. 3 числа немножко отдохнули, и тогда же 3 числа мы поднялись до отметки 4500 метров от скалы спасателей. Вот. То есть подготовка Я такая ее была постепенная, Да, плавная. я ее, в общем-то, наблюдал, шла она очень хорошо. Даже более чем хорошо. Опять же, вот это обращаясь внимание на то, что она имела высокий уровень общей физической подготовленности. Вот так. И то есть остальных, значит, кроме слуха, у нее по всем остальным параметрам ограничений не было. Вот. Далее, 4 числа мы поднялись до скал, ну, называется приют Пастухова или скалы Пастухова, отметка 4800 метров. Поднялись, посмотрел опять, наблюдал, нормально идет, нормально, замечательно, хорошо. Ну, обычно это называется активная акклиматизация, то есть высоко поднимаемся, низко отдыхаем. Вот. Начали спускаться вниз, только успели дойти до приюта, начался снегопад, гроза, и, ну, в общем-то, успели вовремя мы в здание приюта. То есть Наталья, я так предполагаю, была подготовлена на все 100% Да. после такого тренировочного Вот. Значит, лагеря. помимо этого я с ней отработали приемы движения по снегу, по льду, пользование, значит, альпинистским снаряжением. 5 числа мы ожидали подъема остальной группы, 6 человек. Вот. К вечеру 5 числа они поднялись. 6 числа я по составе всей команды провел дополнительные занятия по технике использования передвижения по снежно-ледовому рельефу и использования альпинистского снаряжения. Вот. Ну и используя данные метеопрогнозов, посмотрели. Значит, у нас единственный день был восходительский нормальный, это 7 число. Хотя 6 числа была погода идеальная, будем так сказать. Вот. Потом, значит, нам сказали так, ребята, говорят, после 8 числа начинается резкое ухудшение погоды, 9 еще хуже погода, 10 вообще, вот то, что мы вот недавно здесь видели, вот прокатился вот серия этих дождей и так далее, там снегопадов в горах. Было принято мной решение, что начать восхождение, значит, 7 числа, значит, в 0 часов 30 минут 7 числа был у нас подъем, и в 2 часа выход на маршрут. Вот. Значит, в 8 часов 5 минут мы были на западной вершине Эльбруса. Вот так. Значит, были подняты, развернуты, сфотографированы флаги движения «Обилимпикс», партии «Единая Россия». Вот. Ну, так как я являюсь членом «Динамо», и горный спортивный клуб является спортивным подразделением «Динамо», вот, флаг «Динамо», а также был флаг боевого братства, так как являюсь ветераном боевых действий и так далее. Очень приятно было за этим наблюдать на самом деле. И хочется поговорить, в принципе, да, так глобально, масштабно об альпинизме. Я вот так понимаю, сейчас пик восходительского периода, да? И вот Да. где сейчас и какие вершины сейчас покоряют члены вашего клуба? Расскажите. Значит, у нас на данный период, вот мы вчера сделали промежуточное подведение итогов, у нас сделано около 20 восхождений
на различные вершины. В том числе там на западную, восточную вершину Эльбруса и вершина Казбек. 5,033. Значит, на Казбек у нас поднялись 2 команды. Вот. Одна была смешанная там команда из Центральной России, там были. Вот. Одна наша целиком была. Вот. Где-то у нас человек 10 поднялось на Казбек в сумме. Вот. Значит, на восточную вершину Эльбруса у нас поднялись 12 человек. Из них 6 было девушек, 6 мужчин. Мне там все предрекали, это дурная примета, ничего у вас не получится. Все 12 человек, все 6 девушек поднялись. Ну, про мужиков я... По умолчанию все По должны умолчанию были пройти. действовали, как положено мужчинам быть. Вот. Ну и вот в составе вот этого восхождения в честь Обилимпикс, в рамках программы Обилимпикс, как я уже сказал, было 8 человек команда, из них было 2 девушки. Вот. Все 2 девушки у нас успешно поднялись. Ну, мужчины, естественно, то же самое. То есть можем сказать, что девушки сейчас активно приобщаются к такому активному спорту. Да. Угу. Тоже без ограничений, потому что, говорят, не женское это дело, да сидит дома, вот у тебя кастрюля есть, там кухня и больше дальше кухонный комбайн на ногах. Ну, прекрасные девушки сейчас доказывают обратное, что не может не радовать. Все-таки важный акцент хочется сделать на безопасности. Вот буквально вчера стало известно о гибели еще одного туриста в горах Осетии. Вот на ваш взгляд, все-таки как мы можем помочь привить людям культуру безопасного поведения в горах, чтобы таких чрезвычайных ситуаций становилось меньше? Ну, первое, что это, во-первых, люди должны заранее готовиться к своим действиям в горах. Будь то это горно-туристический поход, вот, ну, допустим, вот, поход по экологической тропе на Цейский ледник. Физическая нагрузка, высота над уровнем моря. У людей разное бывает состояние здоровья, разный уровень подготовленности бывает к преодолению тех или иных форм горного рельефа. Вот. Ну, не говоря о том, что бывает восхождение по сложным маршрутам на различные вершины. Вот так. Ко всему надо готовиться. Ну, например, у меня в клубе есть четкая программа подготовки альпинистов. Мы работаем по программе, учебная программа подготовки альпинистов, вот, которая утверждена Федерацией альпинизма России и от которой мы не отходим ни на шаг. То есть мы отрабатываем полный комплекс тем, задач, нормативов по, значит, подготовке альпинистов. Где-то у меня с 1 марта начинались занятия. Вот. Далее система зачетов, на основании которых проверяем, человек готов или не готов, усвоил он те приемы, там, знания, умения, навыки, которые необходимы для безопасного преодоления тех или иных форм горного рельефа. Вот. А также обязательно заключение медицинской комиссии, которую они проходят на базе врачебно-физкультурного диспансера Северной Осетии. Вот. И вот, учитывая все вот эти слагаемые, в конце концов получает человек допуск на восхождение и, в общем-то, стараемся безопасно провести любое альпинистское мероприятие. Что ж, будем надеяться, что наши телезрители возьмут на вооружение все ваши рекомендации. Вам спасибо большое, что сегодня были с нами. Вашему клубу и вам успехов, ярких, незабываемых и, самое главное, безопасных восхождений. Спасибо. Спасибо. А у нас небольшая реклама, не переключайтесь. Академия футбола «Алания» завершила очередной просмотр юных футболистов. Кто удостоился шанса стать воспитанниками спортивного интерната и какими результатами может похвастаться Академия спустя год после открытия, узнаем у Владимира Ракунова, главного тренера Академии футбола «Алания», и Тамерлана Вардиева, тренера Академии футбола «Алания». Здравствуйте. Спасибо, что нашли время, сегодня заглянули к нам в гости. 25 августа Академии исполняется ровно год. Я позволю себе вас заранее поздравить и, конечно же, поблагодарить за весомый вклад в развитие детско-юношеского футбола, наверное, не только нашей республики, но и в целом нашей страны.
Спасибо. Спасибо большое. Вернемся к просмотрам. Конкурсный отбор проходили дети, как я понимаю, с 2005 по 2012 год рождения. Вот сколько всего было претендентов, расскажите. И, конечно же, сколько ребят зачислили по итогам. В течение 2 недель мы просмотрели более 500 ребят. Возраст от самых маленьких 2012 год, и самый верх был 2005 год. 500 детей пришли очень подготовленные. Вот это радостное событие, потому что мы год назад, когда набирали, ввиду того, что пандемия была, очень ребята были не подготовлены, ввиду того, что действительно вот такая ситуация у нас в стране была. Сейчас намного ребята были способны, за что мы хотим поблагодарить наши школы, школа «Барс», школа «Юность», школы Академии Владиков, школа «Барс», «Юность», просто «Спартак», да, потому что ребята подготовлены, и это очень приятно на них смотреть. И выбор тренера делали свой, были отборы и тесты, были игры. В общем, очень нам понравилось то, что все школы работают, и это самое главное. Когда будут сильные школы вокруг академии, будет академия сильная. Какие самые главные критерии, требования предъявлялись к юным футболистам? Расскажите. Конечно, в первую очередь это по результатам теста то, что отбирали, мы смотрели на игровое мышление, на скоростные качества, на гибкость ребенка, на пластику и те качества, которые присущи именно в игре. То есть можем ли мы сказать, что у нас очень много талантливой молодежи сейчас? Конечно же, можно, как сказал Владимир Александрович, наши школы работают, и это очень приятно, и, конечно же, огромное спасибо им за это. Но дальше нужно развиваться, и у нас есть академия, где это можно делать с большим удовольствием. Вот внутри академии как организован учебно-тренировочный процесс? Тоже очень интересно было бы узнать. У каждого возраста свой тренировочный процесс, начиная от 2 тренировок, это более старшие возраста. Каждую неделю они тренируются в 2-разовом режиме. Более младшие возраста, они тренируются у нас в 1-разовом режиме. Есть небольшие перерывы летом, потому что обязательно надо будет отдохнуть. Примерно такой график. У каждого возраста есть определенное количество дней в недельном цикле. Вот поэтому они в недельном цикле тренируются. Я знаю, что вы большой акцент тоже делаете на учебную деятельность, то есть в обязательном порядке, чтобы ребята имели хорошие отметки, чтобы у них хорошо работала голова, да? То есть наверняка тоже большой плюс к футбольным навыкам, которыми ребята будут обладать к концу обучения. Конечно, очень важна же память еще, потому что то, что тренер говорит ребенку, он должен это запоминать. Ввиду того, что много работы проходит и не только на футбольном поле, а еще в тактических классах. Ему показ, рассказ, то, что вот происходит в этих классах, они должны это запомнить и потом реализовать это все на футбольном поле. Конечно, важно, все важно. Человек должен быть образованным, и это самое важное. Это была задача нам с первого дня поставлена. Не только футбол, а еще, чтобы мы воспитали еще достойного гражданина своей страны. Это, безусловно, не может не радовать. Что касается ресурсов Академии, насколько мне известно, в планах было строительство воркаут-площадки, также бассейн и новое поле с натуральным покрытием. Вот на каком этапе сейчас происходит? На данном этапе сейчас уже, по-моему, если я не ошибаюсь, утвержден проект строительства футбольного оздоровительного комплекса рядом с академией. Там будет вмещаться на 500 мест спортивная площадка крытая. Там будет бассейн, там будет тренажерный зал. И все это будет не только наше, а еще для детей с ограниченными способностями. То есть вот этот большой зал, он идет по проекту Российской Федерации Министерства спорта. Там рядом будет стадион. Мы надеемся, что этот стадион будет соответствовать играм, чтобы можно было там играть и держать команду второй лиги. Потому что те дети, которые у нас сейчас в нашей академии воспитываются, им должен быть выход куда-то. Чем выше соревнований, тем будет прирост мастерства. В дальнейшем это все планируется, как это дальше все это будет, покажет время.
Насколько мне известно, 3 воспитанников вашей академии уже сейчас попали в состав Алании-2. Вот я позволю себе провести такую аналогию. Через 3 года после открытия Академии Краснодар Сергей Галицкий заявил о том, что он мечтает, чтобы за футбольный клуб Краснодар играло 11 выпускников школы. Вот скажите, как сейчас, кстати, мы можем уже наблюдать, что, если я не ошибаюсь, 5 выпускников Академии играют в основном составе Краснодара. Вот у вас какой-то есть план максимум по количеству воспитанников, которых вы хотите видеть будущими игроками нашей главной команды Алании? Как вы сказали, план максимум – это чтобы каждый наш ребенок, мы с наших детей, которые у нас в академии находятся, считаем самыми лучшими. И если от этого отталкиваться, то каждый наш ребенок должен находиться в профессиональном футболе. Мы идем к этому, но загадывать не будем. Все идет Но будем потихоньку. стараться. Да. Но мы, безусловно, верим, что все получится. Если говорить о результатах, я знаю, что вам есть чем похвастаться. Это то, что команды Академии становились обладателями и серебряных, и золотых медалей первенства России. Вот давайте подведем так коротко небольшие итоги прошедшего года. Золотыми стали с КФО, ЮФО, не чемпион России. Мы вышли в будем финал считать, что я России. напророчила на будущее. Спасибо вам за это, очень, очень приятно, и мы к этому стремимся, и будем стремиться всегда. Действительно, мы, наверное, единственная академия в России, которая 4 возрастами вышла в финал России. То есть все возраста, которые у нас играли в первенстве России, попали в чемпионат России, в 16 лучших команд. Старший возраст, конечно, может быть, как-то мы, наверное, немножко огородим, потому что там не было ни ЦСКА, ни Динамо, потому что они играют в ЮФЛ. А те возраста, которые у нас сейчас помладше идут, те, попав в финальную часть, получили очень хорошие отзывы от специалистов в области футбола и, в частности, от РФС. Очень было приятно общаться с коллегами со своими там, и то, что они говорили. Приятно было, что как бы они нам пророчат большое будущее. У нас так получилось, что по жребиям у нас были в нашей группе, я считаю, 2 лучшие академии. Это был «Зенит», команда «Зенит» была, и команда «Спартак». То есть с этими командами мы... То есть это сразу такая жесткая, очень жесткая конкурентная конкуренция, среда. да. И что приятно, вообще 7-й год обыграл «Спартак» 1-0, 6-й год долгое время доминировал в игре, и на последней там минуте 2, наверное, осталось. Мы пропустили гол, такой нелепый получился, да. Но немножко 5-й год, ввиду того, что уже, естественно, на подъеме те высокие команды немножко неудачно сыграли. Ну, ничего в этом страшного нету. Были отрезки хорошие в игре. И это приятно, когда подходят тебе специалисты и говорят, что у вас очень большое будущее, и у вас футболисты, говорят тоже, что вы неплохие, а еще и качественные. Ну что ж, честно сказать, очень приятно, очень отрадно наблюдать за успехами ваших воспитанников. Вам хочется пожелать удачи, везения, громких побед и невероятных свершений на футбольных полях и в играх. Спасибо, что сегодня были с нами. Вам ну что ж, спасибо. на сегодня это все. Вы смотрели «Вечернюю смену». Благодарю за время, проведенное с нами. Всего доброго и до встречи в эфирах.